делаем драники или тирны. Для этого нам понадобится картошка, которую необходимо почистить, мука, лук, вода, соль и сахар. Если картошку, ее необходимо либо на терке аккуратно потереть, либо порезать ножом так, чтобы она просвещалась. Нарезаем лук. Получается такая. Дальше перчим. Солим. Растительное. И немного воды. Дальше насыпаем муку. На глаз. Все это мешаем. Перемешиваем. Руки, значит, намазать маслом для того, чтобы тесто не, чтобы можно было делать лепешки. И откладываем, значит, тарелку, для которой будут лепешки. Также можно обмазать маслом, чтобы не слипалось. Еще масло. И теперь уже начинаем лепить. Опять же, это лесной способ. Лепить. Дальше берем часть, делаем такую вот лепешку, кладем. Дальше также
масло, значит, до кипения.